Доброго вечора, ми з України, мене звати Рауль, ви дивитесь проект «Украина в огне». В этом выпуске я начну сразу с козырей, который выкатил народ Бурундук после прошлого сюжета. По сути, все сводится к двум аргументам. Первый – вы ненавидите русских, вы русофоб. Второй – оставьте в покое Донбасс. Мы, донбассяне, хотим жить в России. Отвечу по порядку. В своих выпусках я всегда говорю «россияне», потому что, по сути, нет такой страны Россия, а есть Российская Федерация, в которую входят республики с гражданами другой национальности или других национальностей. Россияне – политическая нация, но это никоим образом не оправдывает русских или снимает с них ответственность за вероломное нападение на суверенное государство. Почему? Все просто. 77,7% населения Российской Федерации указали свою национальность как русские, /русская. Это 111 миллионов человек. Таким образом, когда я оговариваюсь и вместо «россияне» говорю «русские», то это оговорка по Фрейду. Особенно если учесть последние опросы в Российской Федерации, которые свидетельствуют о том, что 80% россиян поддерживают войну в Украине. И здесь я сразу отвечаю на вопли о том, что все эти опросы фальшивки и люди в Российской Федерации за мир. Это неправда. Имперцы за войну. Просто они не хотят, чтобы она коснулась их благосостояния и родных. По-настоящему против войны они становятся, когда разоряются или теряют близких, что тоже не факт, потому что империя превыше всего. Оглянитесь по сторонам. В Российской Федерации полно людей, которые считают, что если Россия не уничтожит Украину, то Великая империя народа Бурундука падет. Кстати, нам еще предстоит разобраться, откуда взялся этот нарратив. Подозреваю, что в данном случае путинский режим скромно подменяет понятия. Ведь на самом деле, если Россия не захватит Украину, то падет не сама Россия, а именно путинский режим. И если старик Кабаев путает себя с целой страной, то это его личные проблемы и проблемы населения, которое безропотно позволяет собой помыкать. Но так тоже уже было, когда умер великий тиран и палач Иосиф Сталин. Простые люди по всему СССР плакали и были подавлены, потому что их убедили, без Сталина жизнь невозможна. Напомню, что Сталин умер в 1953 году. Обратите внимание, как одеты люди. А вот фотографии женщин и мужчин в Америке 50-х годов. Мне кажется, уже тогда у СССР не было ни единого шанса. И не надо мне рассказывать про страшные последствия Второй мировой войны. Вот вам фото Хиросимы после ядерной бомбардировки. Напомню, что на нее в 1945 году американцы сбросили атомную бомбу «Малыш». Одномоментно в городе погибло 70 тысяч человек. Кварталы превратились в гору радиоактивных камней. Чтобы вы понимали, частная компания Mazda возобновила свое производство в Хиросиме через 4 месяца после атомного удара. Вот фото Хиросимы в 1953 году. А вот как одеты люди в Токио в 1953 году. Это Япония, которую бомбили атомными бомбами, которая пережила поражение и оккупацию. Крах СССР был неизбежен уже тогда. Что касается русофобии. Русские – вторая по численности этническая группа в Украине. В 2001 году они составляли 17,3% населения страны. Это самая большая русская община за пределами России в абсолютных цифрах. На 2001 год их было 8 миллионов. Конечно же, я знаю, что и в Российской Федерации, и в Украине такое количество русских – это дутые цифры. По доброй имперской традиции в СССР часть населения старалась каким-то образом стать частью титульной нации, и вместо чуваша, мордвина, украинца, белоруса вписывали в паспорт национальность русский. Власти негласно одобряли такую скрытую русификацию. Так что миллионы, если не десятки миллионов русских в Российской Федерации – это технически русские. Им так удобнее, комфортнее и безопаснее было. А может и сейчас есть. Особенно если учесть снобизм и откровенное проявление ксенофобии и расизма по отношению к выходцам с Кавказа, Средней Азии и Украины. По сути, это практически история про белых и черных в США. Только в США с этим стараются что-то делать, а в России национальная политика. Если ты не представитель титульной нации, то ты неведомо зверушка черного окраса с прищуренными глазами и плохой языковой подготовкой. А русские – это обязательно Алеши Поповичи и Наташи Ростовы. В Украине с 2001 года много воды утекло, и много народу эмигрировало в США и ЕС. Не знаю, есть ли статистика, сколько русских из Киева вернулось на историческую родину, в Читу, Норильск или Воронеж. Не думаю, что речь идет о миллионах, сотнях тысяч или даже тысячах. Дело в том, что я видел фотографии Норильска.
Тем не менее, в Украине проживают миллионы этнических русских. Я прожил в Украине всю сознательную жизнь. И честно признаюсь, никогда не смог бы сдать экзамен на украинского националиста или фашиста, потому что вообще не могу отличить русского и украинца в нашей стране. У нас полно русских, которые великолепно знают украинский. Я бы даже сказал, что являются носителями языка. При этом в стране живут миллионы украинцев, которые говорят на русском, вернее на суржике, где ихний тудой и сюдой это прямо слова-пароли. А произношение буквы «Г» немедленно выдает резидента Домбили и Бомбаса. И это именно «Г», а не русское «Г». Да, большинство технических этнических русских до 2014 года проживали на востоке и юге Украины, но с 22 большинство из них почему-то проживает на Западной Украине, в тех самых областях, в которых, по идее, на этот момент все должно быть усеяно концлагерями, а Карпаты затянуты жирным черным дымом от работы крематориев 24/7, потому что националисты убивали бы русских. И здесь я плавно перехожу ко второму вопросу. Свободу народу Донбасса. Но нет никакого народа Донбасса. Есть суверенное государство Украины со своей конституцией и признанными границами. Люди, которые не хотят проживать на территории Украины, всегда могут эмигрировать. Русские не народ Израилев, который тысячелетиями скитался по земле в поисках земли обетованной. Ростов-на-Дону через дорогу. Родина видна в бинокль. Собирай клетчатые баулы и переезжай в великую страну, которая именно сейчас нуждается в тебе. Ведь Родина истекает нефтедолларами в борьбе с богомерзкой Америкой, которая не хочет продавать айфоны и Теслы богоизбранному народу. В России очень много территорий, которые еще только нужно освоить. Открой карту за Уралом. Там есть место для всех русских людей, которые расселились по всему миру и сейчас недовольны странами, в которых живут. 400 тысяч русских. Что вы забыли в Латвии? Вы же ненавидите там все, кроме комфорта, безвиза, безопасности и инфраструктуры, то есть латышей. Почему вы считаете, что балтийские народы вам что-то должны? Что вы делаете в Литве и Эстонии? Вы там родились? Это не делает страны Балтии России. Вам просто повезло. Я родился в Украине, но это не делает ее Грузией, потому что Грузия до сих пор существует на карте. Да, я гражданин Украины, именно поэтому соблюдаю законы страны. Если мне они не нравятся, я иду на выборы. Если я вижу, что в стране под угрозой базовые свободы и демократия, я иду на баррикады. Если на мою страну нападают, я иду на войну. Если сейчас вы видите меня в джинсах и в майке, это абсолютно не означает, что я не на войне. Но если я решу, что мне не хватает Грузии, я соберу вещи и уеду в Грузию, а не буду начинать военные действия на левом берегу города Киева, требуя автономии для 10 грузинских ресторанов и 3 пекарен. То же самое и с русскими. Сынок, у тебя никто не отбирал родину. Посмотри на карту. Российскую Федерацию трудно не заметить даже в космосе, ведь там Рогозин. Его лицо ты тоже никогда не забудешь. Хочешь жить в России? Живи в России. Но не нужно превращать чужую страну в Россию. Это же вы придумали поговорку «в чужой монастырь со своим уставом не лезь». Ребята, мы не русофобы, просто Украина не Россия. Займите своей страной, покрасьте заборы, уберите мусор во дворе, перестелите полы в выгребных ямах. Это спасает жизни. И однажды вам понравится жить даже у себя на родине. Разумеется, всегда находятся идиоты, которые в 22 веке начинают заводить разговоры про исконные территории, историческую справедливость и так далее. Любой народ имеет в бабушкином сундуке карту, где границы обозначены на пике величия его родины. Грузия не всегда была маленькой, а Турции совсем недавно вообще не было, что вам с удовольствием подтвердят греки. О претензиях немцев хорошо помнят в Европе. А если мы вспомним Австро-Венгерскую империю, Великое Литовское княжество или размеры Китая на пике величия, то этот маленький земной шарик не просто станет очень неуютным местом. Мы даже не поймем, кто первый нажал кнопку и как все сгорели в атомном огне. Именно для этого народы придумали международное право. И после Второй мировой войны очень осторожно относились к пересмотру границ и крайне отрицательно относились к пересмотру военным путем. Да, я сейчас услышу блеяние про Югославию и про крушение Великого Совка. Но Совок сам начал конфронтацию с Западом, продемонстрировал свою нежизнеспособность и рухнул. И надо отдать должное Западу. В то время они могли додавить Россию и ужать ее до границ Золотого кольца. Сейчас я понимаю, что так было бы правильно. Империя не умерла. Она поднялась из навоза
Ее смрадное дыхание отравляет весь цивилизованный мир. А если бы дожали, то сегодня в мире была бы свободная Чечня, Дагестан, Татарстан и другие страны, которые бы просто не позволили России отрастить такие имперские клыки. Ведь уже всем известно, что в Украине воюют не Питер и Москва, а народы-вассалы. Кстати, у меня есть прекрасное подтверждение моего тезиса. Вот вам фотофакты, кто умирает за империю в Украине. Озвучено офицером сил специальных операций. Информация добыта из ноутбуков и телефонов солдат и офицеров армии Российской Федерации, которые уже никогда не вернутся домой. Коротше, ці аутісти поутримували ці короба і от таким чином пошикувалися як покемони в стрій. От. Ну, причому дідушки, звертаю увагу, авторитетні такі кабани бурятські, на них ковід не працює. От. А ці чисто небезпечні ковідні хлопці впевнено та рішуче здійснюють марш в пішому порядку в парк. З коробами не проїхали, це вже позитивно. От. А потім починається найцікавіше. Завелися, і потім, впевнено та рішуче шикують з прапороносним, орлом попереду, колони і формують їх в напрямку, державного кордону з України. І брам-ба-ба-ба-ба-бам. І таким чином колона номер 2 поїхали, Звертаю увагу, от військовий номер, автомобіля, транспортний засіб помічено, піше по конному, впевнена та рішуче, монголо-татарська орда, покинула територію, польового парку. Сука, друга армія світу, ідіоти кончені. Что касается Донбасса и Крыма. До момента атаки на Украину мы могли обсуждать с Российской Федерацией любые территориальные вопросы и находить разные форматы. Но аннексия Крыма – это была абсолютная подлость. Участие российских войск в войне на Донбассе и расстрел наших солдат и офицеров в Зеленом коридоре под Иловайском – абсолютная мерзость. Полномасштабное вероломное вторжение в Украину в феврале – абсолютное зло. Никто не знает, чем закончится эта война. Но для украинцев это давно не война за территорию. Это дело принципа и вопрос выживания. Все, что сейчас происходит в Украине, имеет все признаки геноцида украинского народа со стороны Российской Федерации. А сама армия мародеров совершила огромное количество преступлений против человечности на территории нашей страны. А еще очень интересно наблюдать в соцсетях истерику жителей Домбили и Донбасса. По словам жительницы Макеевки, с 2014 года она не видела таких обстрелов. У пенсионерки выбило окна, а у соседей повредило балкон. Об этом сообщает военкор Евгений Линин. В Донецке вообще происходит геноцид местных коммунальных служб. За ними охотится ЗСУ. И обстреливаются людные места, и ремонтные бригады на сегодняшний момент только затишье, куда сразу выходят это все нейтрализовать. Мы имеем печальный опыт и видим эту подлость украинских военных, что те же самые точки через некоторое время начинаются прилеты. С этим сталкиваются все наши службы. И это прям волшебные истории, за которые Евгения Линина и РИА Новости должны наградить государственными наградами Украины. Ведь именно они прямо сейчас опровергают миф о том, что ЗСУ 8 лет бомбила Донбасс. У вас разбились окна? Повредило балкон? Откуда они у вас вообще? Вы уже давно должны жить в катакомбах и теплотрассах. Окна вылетают с первой взрывной волной. После второй у производителя заканчивается стекло и рамы. Какие коммунальщики? Посмотрите на Мариуполь. Его бомбили россияне всего 3 месяца. О каких коммуникациях там идет речь? Ну ладно. К лжи российской пропаганды и вы, и я давно привыкли. Для них это норма, на то она и пропаганда. Но в последнее время у меня сложилось впечатление, что у России ускорились процессы деградации во всех сферах жизни. Мы говорим не про депрессивные районы страны, где национальная идея строится вокруг стабильных цен на стекломой и плавленые сырки. Мы говорим про культурную столицу самой мощной культуры в мире со времен Вандала, Ватилы и Чингисхана. На днях правящая партия «Единая Россия» разместила в Питере патриотические билборды. На одном из них показана 83-летняя пенсионерка Антонина Орлова, которая передала на Донбасс мамину шаль. Слоган проекта «Спасибо, что помогаете». К самой бабушке, если она существует, у меня нет вопросов, но к единороссам есть. Вы реально считаете, что даже население Питера настолько поражено слабоумием?
Зачем вашим солдатам-мародерам мамина шаль? Укрыть от холода беззащитные нервные плечи кадыровцев? Или вы правда считаете, что эта шаль достанется мирному населению? А им зачем? У коллаборантов есть добротные ватники, а украинцев просто ограбят второй раз. Если это будут боевые буряты, то пустят мамину шаль на портянки. Или это опечатка, и в тексте нужно читать мамину шваль. Тогда все сходится. Швали вы прислали в Украину какое-то колоссальное количество, и им точно нет аналога в мире. Самородки, вернее выродки высшей категории. Честно говоря, в какой-то момент я засомневался, что история с билбордом – это не шедевр нашего отдела информационных операций имени меня. Поэтому я уточнил в нашем отделе, не фотошоп ли это. В ответ они прислали фото еще одного шедевра. Знакомьтесь, гармонист Виктор Пермяков. Он передал гармонь для российских военнослужащих на Донбассе. Это, конечно, тоже полный бред, но такой подарок все равно практичнее шали. И здесь я тоже специально уточнил, на этом инструменте можно легко исполнить гимн России. И громкости будет достаточно, чтобы заглушить крики российских солдат, которым ампутируют конечности без анестезии, которая ушла на другие нужды. И здесь мы переходим к миксу новостей. 4 июля был День независимости США. Наши поздравления из Украины. Спасибо за ленд-лиз и отдельное спасибо украинцам, которые живут в США, являются гражданами США, но помнят свои корни и помогают всем, чем могут. 5 июля, благодаря неразберихе в законодательстве и неповоротливости Министерства обороны в Украине, у нас едва не появилась военная хунта и не ввели крепостное право с военнообязанными, которые должны были получать справки на выезд из области. 6 июля крепостное право было отменено. Хунта облегченно вздохнула и снова вернула власть Кабмину и парламенту. Где-то в промежутке между этим кто-то неплохо подшутил над Александром Вилкулом, который за последнее время в своей любви к Украине немного обогнал даже Степана Бандеру. Так вот, наведомый патриот в связи со взрывом национального сознания внутри Александра тюнинговал фамилию мэра с Вилкула на Виделкула. Это было смешно. Особенно, когда Александр сразу же обвалился на базовый ватный. Суть шутки по-украински вилка – это виделка. Поэтому вилкул – виделкул. Но самое смешное я вам оставил на конец сюжета. Посмотрите, с какими лицами россияне поздравляют Америку с Днем независимости. День независимости Соединенных Штатов. Что пожелаете американцам? Ой, солнышко, если ты знала, откуда я бы им пожелала. Это, знаете, не литературное слово. Свою культуру нам не навязывали, вот что хотел. Пусть живут у себя спокойно. И не надо лезть туда. И мы тоже будем спокойно жить. Ничего хорошего не хочу пожелать. Держаться подальше от русских. Ничего хорошего. Американцам? Ой, извините. Без комментариев вообще. Ой, вы что, ничего хорошего. Чтобы она скорее исчезла, эта страна. Американцы пусть вот нажрутся своих бургеров и, как говорится, попадут в ад после смерти. Вот так вот, наверное. Были поумнее и чужие государства не лезли. Они влезают? Через все сильно влезают. Да. Интриги создают между государствами. Американцам здравомыслие. А у них оно хромает? Очень. Таким образом, россияне радостно ненавидят Америку и при этом организовывают параллельный импорт, то есть контрабанду продуктов из США, и в первую очередь это айфоны. Ненавидеть Америку и любить айфоны, ненавидеть Америку и любить Макдональдс, поначалу абсолютно непонятно, как это все одновременно помещается в голове у россиян. Впрочем, это, наверное, тот же самый феномен, когда местные дебилы ездят на мерседесах, на которых 9 мая пишут «Спасибо деду за победу». Разумеется, в психологии есть термин, который объясняет весь этот феномен. Называется он когнитивный диссонанс. А еще интересно наблюдать, как Россия каждый раз, когда не знает, как укусить Америку, начинает разговоры на тему «Батяня комбат, который должен вернуть Аляску взад, иначе держите меня четверо». Потом обычно опять развал СССР, дешевые ножки Буша, чтобы не сдохнуть, і гуманітарка від сердобольних німців. Все по класіки. Ви дивилися проєкт «Україна в вогні». З вами був Рауль. Пам'ятайте про те, що Російську Федерацію буде зруйновано. Слава Україні!